блядь. Ой. Наверное, валу хана. Что-то мне так кажется. Расточек. Да, по валу-то не видно, понял? Сейчас. Но они поплыли. Они просто поплыли. Да ты чё? Ну вот эти, сейчас шестой надо посмотреть, интересно. Вот первый более-менее, да, еще не такой поплывший. Думаешь, что там конкретно? Там конкретно поплывший. Потому что, блядь, как раз стук там нахуй вот оттуда шел себе. С жопой. Вот в этом районе шел. Короче, вот этот мотор 6G72 приехал. Как он вообще приехал, блядь? Что самое интересное, как он вообще приехал? То-то-то, вот так. Короче, здесь что, большой жур масла, стук двигателя. Большой жур масла, стук двигателя. Короче, и не работала нифига машина. Вот сейчас вот разобрали, раскидали его, блок. Значит, вот такие вот у нас вкладыши шатунные. Ну, это самый наихудший, так вот выбрал. Вот он. Под номером, короче, 4 стоит, а под номером 5 стоит. Ну ладно, короче. Замерили сейчас коленвал. Коренные, значит, у нас шейки, можно сказать, на соточку убежало, но они в допуске, все идеально. Их просто полирнем, короче, и все будет нормально. А шатунные, там, короче, до 8 соток, короче, убежали у них в размере. Их будем растачивать под 0,25. Ну и такой стук, естественно, конечно, он будет вот такой стук, если здесь вот так вот вкладыши, блядь, такие вот вкладыши, большие зазоры. Но дело-то не в том-то. Видим, короче, что мотор-то делался уже, вот, честно скажу, вот здесь вот ничего не делал, вот, просто снял головку целиком агрегата, и как эту, и просто сюда положил. Дальше, короче, ну просто интересно, блядь, вот недавно, видно, делалось вот так вот. Блядь, не могу. Вон, ну вот это вот могу. Вот это вот могу. Эту не могу. Тоже не могу. Ну поверьте, не, вообще все легко. А вот пошла, блядь. Короче, где-то делался мотор. Не знаю где. Короче, вот такие вот дела. Ну это ничего страшного-то. Здесь мы раскрутим, почистим, промоем, отрегулируем, отрепетируем. Сделаем все допуски. Ракера, соответственно, блядь. Если они, конечно, у нас не болтаются. А то часто болезнь у них. Ну, ничего страшного. Они, соответственно, у нас на гидрокомпенсаторах. Так что нормально все. Гидрокомпенсаторы стоят вот здесь вот. Вот здесь вот они стоят. Вот в этих штучках. Ладно, короче. Ну, это труба. Сразу, когда он разбирался, мотор, было видно. Болт там, вот эти вот вообще, вот этот вот впускной, вот впускной именно непосредственно в развале, который стоит коллектор. Вообще он, блядь, как-то, ну, вот так вот взял руками, короче, отвертку, не отвертку, а ну, вот такую штуку. Вот такую штуку с головкой, как отвертка, и спокойно, короче, откручиваюсь. Коллектора выпускные, так же само, абы как. Единственное, что здесь, короче, затянуто было, наверное, колеса, блядь, нахуй, на машине. Так что будем его разбирать. Ну как, мы его, в принципе, разобрали уже, будем сейчас отмывать, отдефектовать. Что, кстати, по поршням, значит, поршня у нас остаются старые. Ничего такого, ни задиров, ни протиров, ничего нету, это все отмывается. Вот он такой кокс, блядь, что даже поршень, короче, кое-как. Ну это все отмоется, очистится, отпидорится, ой, извини, очистится, короче, блядь. Поменяется здесь все. Так вот смотришь, ну, по кольцу, хоть они и стояли, может меняли их, не знаю, но есть, конечно, ну, это старое кольцо. Есть, ну, все будет нормально, короче. Видно, что так же само, как и мы, использовался медный спрей, как-то это. Экономисты, опять же, блядь, наверное, пшикали. Ну, как-то так. Что вот он, вал у нас, значит, 72-го мотора. Первый, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. Да.
Ну, значит, у нас коренные, получается, они все отличные, а вот непосредственно шатунные им пиздец. Ну, ничего страшного. Отшлифуем, отполируем. И будет нормально. Вот это вот надо еще будет. Хотя нет, будет нормальный. Полирнется и под сальник маленько подтянем. И будет все отлично. Ну все, в принципе, что. Сегодня у нас будет сборка производиться мотора 6G72 Mitsubishi Montero. 3-литровый двигатель, 24-клапанник. Сейчас мы, значит, подготавливаем гильзы. Носим, наводим пон здесь. Вот, протираю, пока обезжириваю это все. Наводим пон. Вот, посмотри, как у нас здесь. Плохо видно, да? Вот фонарики у нас все там. Что нету у нас нифига здесь. Вообще нигде ничего. Вот здесь вот по первому начал маленько скоблить. Сейчас вот здесь вот наведу и, соответственно, по всем 5 остальным. Это, короче, то, что было. И потом финальный итог покажу. То, что стало. Мотор бензиновый, 3-литровый, простой, что ничего здесь сложного нету. Поршневая у него. Поршневая, что у него там поршневая? По поршневая все нормально, но только вал отполировался. Будет собираться поршня, соответственно, сейчас мы отмоем от всего, очистим масляные каналы, все полностью сделаем как надо. И будем, соответственно, начинать сборку. Но сейчас мы пока что занимаемся наводкой хуна по гильзам. Так, заханинговали мы, значит, блок 72 6G72. Сейчас его вытираем, протираем. Здесь почистили постели с этой стороны. И будем вкладывать коленчатый вал. Здесь у нас пойдет вон такая вон плита, не каждый бугель, плита целиковая. Момент затяжки я там позже маленько скажу. Я где-то с книги выписал там моменты, чтобы не листать. Все моменты, которые нам потребуются, то есть коленвал, шатуны, ГБЦ, маховик и масляный насос. Ну, такие вот нюансы все, которые есть. Сейчас выдуваем. Еще раз масляные каналы все. И будем вкладывать коленчатый вал. Корень, значит, здесь для 24 клапанников у нас идет 95. И, соответственно, повторяем процедуру. Так, тихо, блядь! По-другому не понимаем, да? Так, значит, сейчас мы проверили осевое хождение, то, что у нас вал в допуске, он ходит слева направо, то есть от задней части к передней, и также самое обратно, от передней к задней. То, что у нас вал не зажатый, ничего, у него свободное хождение есть в пределах своего допуска. Там было показано на микрометре, что здесь все четко. Он у нас вот крутится как надо и ходит как надо. Так что это все нормально. Все, в допуске у нас. Сейчас, короче, ждем дальше расчистки поршней и будем, соответственно, их вкатывать. Но перед этим мы сделаем, что мы измерим зазоры в кольцах. Соответственно, сейчас пойдем отдохнем чуть-чуть. Пойдем маленько сейчас отдохнем. Соответственно, у нас домоются поршня. Мы промерим кольца, замки колец непосредственно по каждой гильзе. И, соответственно, будем заряжать и устанавливать их. Момент у нас по шатунам. Кстати, здесь вот я сказал, что я здесь втягивал в 95 коренные, потому что у нас идет плита. И шатунный у нас пойдет 52 ньютонных метра. Дальше пойдет ГБЦ, маховик, там поддон и все такое. Ну все, в принципе. Пока все. Значит, берем щуп 0,35 и замеряем, короче, замки.
Так. 0,35, значит, у нас идет. Так, идет установка последнего поршня. Как обычно, стрелками направления сюда у нас идет. Вкладыш мы смазали, палец на шатуна смазали. Нет? Ну это нахуй перекрутим. Переходный чувствуем. Обливаем маслом канавки под кольца. Это у нас последний, 6-й остался. Маслосъемные кольца здесь у нас наборные, из 3 частей. Сразу его прокрутим, масло разгоним, все. Устанавливаем второе компрессионное кольцо. Вверх его поднимем, соответственно, и разгоним масло. Устанавливаем первое компрессионное кольцо. Поднимаем замок вверх. Мажем поршень маслом. Так, что у нас здесь? Здесь у нас все нормально. Берем обжимку. После каждого раза протирайте ее. Все. Волосинка от тряпки. Крайне обязательно. Так вот делаем. Сколько всяких ништяков-то привез. Что-то фирму-то рекламируешь, они все равно деньги не платят. Ну все, на тот бокс. Либо здесь новый, туда ставить. Туда лучше унести. Здесь уже понаработаны. Но Отогнуты как надо. Вот так вот, вот так вот. Замок, соответственно, у нас. Возьмем немножко масла. Здесь момент у нас втягивания, значит, шатун пойдет 52, либо 27 на 90 градусов, но мы будем втягивать 52 ньютон-метров. Вот с этих вот и начнем. 52. Здесь промерили, здесь вот произвели зазор, он в пределах нормы.
Здесь щуп 0,05 только входит. Вообще насос, можно сказать, в идеале, без выработки. Закрываем обратно его. Закручиваем. Сейчас редукционный клапан ставим на место. И устанавливаем его по своим местам. Видал? Совсем другой. Все. Вот это-то. Третий момент, короче, 108 тянем. Я втянул, короче, 35, 70 и сейчас вот 180. Ой, 180, 180. Держишь? Угу. Здесь тянем спиралью. Не так, не крест-накрест, а спиралью. Здесь у нас клапана на гидрокомпенсаторах. Так, значит, сейчас дальше подготовлю по правую голову поверхность. Так же самое обрабатываем прокладку медным спреем и ставим так же самое. Так же самое по старой схеме 35, 70 и 108. Спирали. Здесь у нас головы небольшие. Вот, пожалуйста, вот я втянул в 35, смотрите. Сейчас покажу где. Можно сказать, например, до ворота там повторное прохождение. Но все равно пройдем, дабы не быть не потом пиздоболом. Это вырежет Оля обязательно. Ругаются, все ругаются, что матерюсь много. А как здесь не материться? Цитрамона нет, ничего нет. Так, 70. Спиралью. Прокладка у нас металлическая. Мотор 24-клапанник. Кофта постирана, ничего туда не налетит. Штаны тоже постираны. Еще даже ничего не делал, можно сказать. И что, финальный этап пойдет у нас 108. 108. Если заметили, что сразу после 70 под одним углом идет. Дотяжка идет под один угол. Не угол, а градусы, так сказать. Я что-то тот шестигранник найти не смог, куда он взять. Да ему и хана пришла, тому шестигранник. Его сточите с этого всего. Что, по-моему, он этого крауна разбирал когда. Два джейзи. Что, повторно прошли и пошли повторно. А он и не надо повторно. Все нормально. Края даже. Все, сейчас закрываем клапанные крышки, чтобы туда ничего не налетело. И у нас будет, можно сказать, мотор этот. Собран. Нет, не собран. Как он сказать? Герметичен, блядь. Вот так вот.
маховик затянутый. Не маховик, привод ГТР, гидротрансформатора, моментом 75. Все, сейчас устанавливаю ремень ГРМ и, соответственно, вот эту основную плиту. Идет установка ремня ГРМ. Будем устанавливать ГРМ или не будем, если его устанавливать. Вот метка, вот риска. Вот метка, вот риска. Метка риска и, соответственно, либо здесь она с этой, либо вот она точка как раз идет на эту штуку. Все, ремень у нас на месте. Продолжаем собирать 72-й мотор. Непонятно, блядь, откуда, что, к чему и почему. Ну ничего, разберемся. Так, значит, что мы здесь установили? Головки поставили, крышки поставили, клапанные. Установили переходку, короче, здесь промежутку это установили между головками. Значит, короче, нюанс здесь такой. Непосредственно по затяжке, по установлению осей коромысел, короче, распределительных валов, так обзовем их. Короче, здесь, ребята, будьте осторожны. Такие вот эти вот непосадочные резьбовые места, вот здесь вот как вот устанавливаются на свал, такие нежные, блядь. Очень с ними будьте осторожны, например. Как вот сейчас у нас получилось. Устанавливали, короче, его. Вот у нас здесь голова пошла взамен, так как вот этот кронштейн, крепление вот это выломано. И я хотел сказать, что вот по вот этим резьбовым будьте вообще аккуратны. Такие нежные, что сейчас вот затягивал, вроде как ты по моменту затягиваешь, а резьбу вытаскиваешь. Мы здесь сделали, короче, шпильку на 10 увеличенную. Ну, здесь 10 на 8. Вот, короче, если кто-то будет делать, вообще аккуратно. Вот здесь тоже сделана десятка. Вот это, там десятка, здесь восьмерка, тоже уже переделана. И вот мы там тоже пришлось переделывать на той установленной голове. Короче, нежные они совсем. Сейчас, в общем, что поставили ГРМ, ну по ГРМу здесь вообще все просто. Здесь у нас одна метка, вторая метка и, соответственно, здесь вот на шкиве коленвала тоже есть метка с риской, все вместе сравниваете, совмещаете и устанавливаете ремень. Все очень просто. Значит, сейчас что у нас здесь идет? У нас устанавливаем впуск, пытаемся разобраться после мойки, какой болт откуда идет. Ну и, соответственно, все уже датчики и все такое. В общем, продолжаем сборку дальше. Засунули мотор. Засунули мотор. Сейчас будем дальше обвязывать его. Подсоединять и обвязывать. Фух, но пока что маленько отдохнем. Значит, сегодня отдаем очередного пациента. Сегодня у нас на улице минус 22. Морозит, приморозило. В общем, короче, вот наш пациент. Pajero Montero. 3-литровый двигатель 6G72, откапиталенный, завели, сейчас он стоит, греется, и, соответственно, будем отдавать. Отдаем клиенту его старую поганую голову, даже не знаю для чего она ему захотел, значит, отдаем. Тут у нас двигатель стоит, работает, машинка работает как надо. Все, отдали голову. Он тут канистру с маслом. Все у нас тут по оборотам. Печка уже дует теплым. В общем, пускай стоит, греется.
отогревается, все, ходят стекла. А нам уже холодно, и мы идем лечить следующего дохлого пациента и делать его здоровым. Всем пока, подписывайтесь на наш канал, ставьте нам лайки обязательно. И, кстати, передаю привет Алексею, как его фамилия-то? Внучку. Леха, Трофимов. привет тебе, смотри наш канал. И, короче, ставь нам там лайки. И ни с кем сегодня не